Я имею вам сказать. Слушаю вас внимательно. А флаг почему американский? Используется Старлинг. Угу. В чем хочешь поговорить? Я понял. я в основном разговариваю на тему российско-украинской войны. Ага. Но только с адекватными собеседниками. Их очень мало. И очень редко удается нормально поговорить. Вы слышали про такого блогера Андрей Луганский? Да. Это мой любимый блогер с его помощью. Я буквально в августе, в конце августа, 28 августа приехал с Европы. Uh -huh. Он помог мне собрать деньги на эту поездку. Я увидел 6 стран, 8 городов крупных. Это Варшава, Берлин, Амстердам, сель Париж, Франкфурт, Крак... Париж, Краков. Я... Прага, Краков. Я ему очень благодарен. У меня с ним есть несколько блогов. Он выставлял их в Ютубе, и подписчики его как раз собрали мне деньги на эту поездку. Я этого даже не ожидал. Это сказка была для меня. Это чудо какое-то. Это просто не его даже предложение, а предложил какой-то из подписчиков. И а, то есть инициатива отельные... подписчиков. Ну, замечательно. Да, а, да, да. Это очень хорошо, что я встретил вас как ну, сторонника Андрея Луганского. Я вот видеоотчет я ему предоставил, потому что у нас условия как раз такое и было, что если, ну, чтобы я деньги эти не прокушал, которые мне, я отчитался, сколько денег собрали, это почти тысячу долларов, 38 тысяч ривен было. Я отчитался, сколько этот тур квитанции даже предоставил, то есть я не... не даже своих добавил, конечно, денег, потому что тысячу долларов это мало для такой поездки, но тем не менее я очень ему благодарен, и я более 500 фотографий, полтора часа видеосъемки по всем этим городам, и в разные. Я 24 августа я был возле Берлинской стены. Это и, очень и, важно, и, Степан и, Андреевич. И, да. Это чрезвычайно во время да. войны. Это очень важный, важная акция. Да, это очень важно. Я теперь эту акцию представляю, как люди в Европе живут и почему они не воюют, а живут. И живут и трудятся, потому что уровень их жизни, уровень э, права их, защищенности их не, по, не, не, не позволяет им воевать. Им надо, и они не, не знают, что такое война. А, дышат, да, и, действительно, и, и... это очень важный вывод, а Россия, которому, конечно Россия, же, сожалению, она, она живет за счет захвата чужих территорий.